Всем добрый день! Сегодняшний ролик пойдет о стуке подвески именно кроссовых модификаций Весты. Наверное, каждый владелец Весты знаком с этим вот стучком, который возникает при проезде на маленькой скорости мелких неровностей. Стучит как будто либо наконечник, либо шаровая, либо стойка стабилизатора. То есть гравийка 80, все просто тихо. Но вот маленькая скорость, мелкие неровности. Эта проблема меня достаточно долго, чуть-чуть напрягала. Не скажу, что она сильно там критическая. Подобные стуки есть у массы абсолютно иномарок. Речь не о них. Начала искать причину этих стуков. Попробовали мы верхние опоры переделать. Но, к сожалению, с этого ничего не вышло. Мы несколько вариантов опор попробовали сделать. Но, к сожалению, мы либо сместили этот стук, либо поменяли его тональность. Но, тем не менее, он не ушел. Пообщался я с официальными дилерами. И все-таки они сказали, что вопрос в стойках, в амортизаторах. Съездили мы на вибростенд, посмотрели. Все-таки, да, действительно, это стойки. До этого, ездя на предыдущих ВАЗах, это и девятка, и Калина, и Гранта, я пользовался подвеской от компании SS20. Ничего плохого про ребят сказать не могу. Действительно, все неубойно надежно. И фактически, кроме надежности, ты получаешь огромный плюс в виде улучшенной управляемости автомобиля. Связался я с ними. К сожалению, на кроссовую модификацию они по стойкам предложить ничего не могут. То есть седан СВ, пожалуйста. Пару машин у нас в клубе ездит с их подвеской. Действительно, подвеска шикарная. То есть она и лучше держит, меньше раскачки. На управляемости положительным образом. Ради бога, речь не о них. Поняв, что СС-ки мне не дождаться, набрал я в Тольятти ребятам на автостолицу 63. Тем более мы очень хорошо общаемся. Я говорю: ребят, помогите со стойками. Хочу поменять, чтобы что-то не стучало. В общем, они мне прислали вот такие вот стойки Демпфи. Это серия Комфорт. Вот я только что их забрал. Сейчас я распечатаю коробку. Посмотрим, что там внутри. Какие-то бумажки у нас, технические характеристики. И, собственно, сами стоечки. Вот, собственно, сама стоечка. Проверка подлинности вот таким вот образом выглядит. Запаковал я это все дело обратно. Завтра поеду устанавливать. И, собственно, уберет ли она стуки, из-за чего я их меняю. Потому что у меня с родными опорами, в принципе, никаких проблем, кроме вот этого вот стучка, абсолютно нету. Завтра покажем, расскажем, как оно.
Ну вот, собственно, я уже некоторое время, наверное, 2 недели где-то и пару тысяч накатал на амортизаторах Демпфи на передних стойках. Что я могу сказать? Вот специально микрофон не одевал, хотя камера, наверное, вряд ли передаст. Вот у нас типично та ситуация, где гремела родная подвеска у кроссов. Это такие мелкие неровности, маленькая скорость. Вот я проезжаю, ну, то есть значительно все тише. Вот. Ну, то есть достаточно тише и хорошо все работает. Ну и теперь вывод. Наше видео не выходило, думаю, понятно по каким причинам, тут на прошлой неделе, но тем не менее это может и плюс, потому что я чуть подольше поэксплуатировал эти стойки. Оговариваю сразу, про их ресурс ничего вам сказать не могу, поскольку, ну, это пара тысяч километров, и это чисто такие ездовые ощущения. Ждал, говорю честно, я ждал стойки от SS20, я их хотел поставить, я их использовал на девятке, на гранте, в клубе пара машин ездит седан и СВшка на этих стойках. Продукция этой компании мне очень нравится. Во-первых, это все очень надежно, и во-вторых, что мне нравится, вы получаете не только другую стойку, более надежную, но вы получаете иное, более улучшенное поведение автомобиля, то есть иные подвеска, она уже с иными техническими характеристиками. Ну, долго я ждал от SS20, к сожалению, на кроссовой модификации ничего она не может предложить, поэтому я обратился к друзьям своим, это в магазин «Автостолица 63», просил их что-то посоветовать, они посоветовали Демпфи. Радует хотя бы то, что это не гаражный производитель, это все-таки довольно серьезное производство с одной стороны, и со второй стороны это официальный поставщик АвтоВАЗа, их продукция стоит серийно на той же Весте Спорт. Итак, по ездовым характеристикам. Родная подвеска кроссовой модификации меня устраивала более чем. Она не убойная, не пробиваемая, длинные ходы у нее. Все хорошо. Два момента, которые меня расстраивали. Момент номер раз. Когда такая вот трасса холмистая, на большой скорости его подраскачивала. И второй момент, ну, каждому владельцу СВ-кросса, наверное, знаком, это вот проезд мелких неровностей на маленькой скорости, вот этот вот дребезг. Как будто разбита шаровая, либо наконечник, либо стойка стабилизатора. Поделюсь своими впечатлениями от езды. То есть я за это время покатался по разным типам дорожных покрытий с разной скоростью, то есть как можно, как-то говорится, и в хвост, и в гриву эту машину. Что я могу сказать? Трасса, раскачка ушла, подвеска стала плотнее, но без излишней такой дубовости и жесткости. То есть она убрала вот эту вот раскачку, машина стала такая более собранная, однозначно стала лучше. Гребенка, что меня беспокоило, стандартная подвеска на гребенке, скорость 80, она реально плыла, никаких звуков. Я боялся, чтобы из-за, может, чуть других стоек, чтобы ее машину там не подкидывало, не колотило. Все хорошо в этом плане, они сохранили настройки, как и у штатной подвески. Шикарно, все, замечаний нету. Ну и самое главное, вот этот вот дребезг, стуки на маленькая скорость, мелкие неровности. Не скажу, что они ушли на 100%, я бы, наверное, соврал. Но твердые свои 85-90% звуков с этими стойками ушли. Она реально плотно так собрано идет, без лишнего акустического дискомфорта. Вывод такой. Ну, опять же, я не касаюсь ресурса. Ну, здесь я ничего сказать не могу. Однозначно, если у вас, я беру чисто ездовые характеристики, если у вас потекли родные стойки, пришли в негодность, можете смело брать Демпфи. Они дешевле оригинальных, и поведение их во многих местах гораздо лучше, чем оригинальных. У кого раздражает этот вот стук при переезде мелких неровностей? Ну, соответственно, тоже как бы советую, однозначно там процентов 85-90 акустического этого дискомфорта уйдет у вас. Замену в этом ролике не показывали полностью, поскольку, ну, процедура достаточно простая и хватает об этом куча как бы методичек.
Заказывал я их на территории Российской Федерации в автостолице 63. На территории Республики Беларусь можете у нас в магазине на DLV Buy их заказать. Ну, а на сегодня все. Очень много там от ребят с России, с Казахстана следует вопросов насчет ситуации в Беларуси. Ну, наверное, на своем канале я не буду их оглашать, потому что даже взять в клубе народ достаточно так болезненно это воспринимает. Действительно, ситуация такая довольно серьезная. Ну, и не буду, по крайней мере, на этом канале я что-то говорить, потому что были уже прецеденты, когда YouTube, тот же Viber, ну, к сожалению, это демократия. Если мнение расходится канала, автора канала с их мнением, к сожалению, эти каналы удаляются, ну, как бы, и поэтому революция, как говорится, очень такой хмельной и веселый напиток, но с очень тяжелым похмельем, поэтому эти вещи как бы проходят, а фактически жизнь остается дальше. Ну, скажу одно, ситуация стабилизируется, и надеюсь, что все будет хорошо. Всем счастливо, до следующих выпусков.